начинал свою супротовую деятельность. Не припаши, вот это чужой город, а поворот а это наш. Вот. Я пенсионер, символичный жуток. И имею такую возможность друзей, приятелей, которые я за свои годы нажил, с которыми, собравшись вместе, мы решили с собой на тот свет не забирать, какие-то мы заработали, а вложить их в город. Хотим построить реабилитационный центр. Пообщавшись в Лудл Совете, э -э, с представителями АТО, э -э, посоветовавшись, мы решили сделать здесь такую примерно услугу для горожан. Например, эпотерапия. Это мы только что провели собрание с детьми-инвалидами, с родителями, пообщавшись. Это необходимо и это нужно просто для нас всех нужно. Может даже отдохнуть, просто покататься, отдохнуть, время провести. Оно должно быть такое где заводы и прочее. Да? Мы купили за свои деньги на рынке участок. Мы содержим в пределах 15 лошадей. Они у нас уже все есть. Мы не обещали, мы делаем. Мы хотим облагородить тот участок, нам все время почему-то попрекают водоканал, водоканал. Водозабот. Какой водоканал? Кому он принадлежит, во-первых? Водозабор. Водозабор. Чей он водоканал? Вы скажите мне, пожалуйста. А? ДТ. ДТ?